меня зовут Лана. Сегодня вечер 11 декабря, и я записываю свой первый влог. И записываю его необычно, записываю в домашней обстановке у камина. Мы только недавно пришли с рождественской ярмарки, конечно же, все замерзли. И я самая хитренькая, первая, захватила место у камина и грею ножки. Заодно я взяла повышивать свою схему Джанет Дуглас. Сейчас покажу вам превью, чтобы вы видели, о чем понимали, вернее, даже, да, о чем я говорю. И я хотела бы вам показать вообще продвижение по своим вышивальным текущим процессам касаемо рождественской тематики. И еще я хотела бы вам показать свои вышивальные покупки и подарки, которые ко мне пришли на этой неделе. В общем, есть что вам показать и о чем рассказать. Ну, начнем, наверное, сразу с моих продвижений именно по схеме от Джанет Дуглас. Это мой первый вышивальный процесс, который сейчас под рукой находится. Продвижения, как вы видите, у меня не очень большие, поскольку я вышиваю этот сюжет только по выходным, а выходные не все часы выходных дней принадлежат исключительно мне. Так, как нам это все установить, чтобы вам было видно, я могла рассказывать. Во-первых, фокус. Сейчас мы немножечко опустим штатив. Я просто взяла штатив и решила, что буду вышивать и показывать вам. Но потом поняла, что есть еще другие вышивальные процессы, о которых я хотела бы рассказать. Ну и плюс покупки, подарки, поэтому вот, можно сказать, видео будет снято на коленке. Ну, на самом деле у меня нет другого времени снимать видео, поэтому если вам такой формат понравится, если вы решите, что влогом быть, то мы тогда с вами продолжим, наверное, серию влогов, но не каждый раз, но, наверное, периодически я буду их снимать. Так, теперь касаемо этого процесса. В первую очередь я хотела бы рассказать про нитки, потому что это правда очень важно. Установила поудобнее станок и предлагаю продолжить видео. И я вам хотела бы действительно подробно рассказать про шерстяные нитки, которые используются в вышивке. В паке представлены нитки только Глориана, именно шерстяные нитки ручного крошения. Сам переход оттенков не сильно заметен, но он присутствует. В любом случае его немножко видно на вышивке. Но я до этого никогда не вышивала шерстяными нитками и очень удивилась, когда увидела в паке такие вот маленькие обрезки нитей. В общем, на помощь мне пришла моя вышивальная подруга Маша. Она посоветовала мне попробовать раскрутить пасму и что из этого выйдет. В итоге из этого вышло 9 ниточек в каждой пасме. Видите, как одна голова хорошо, а две еще лучше, а когда коллективный разум, то вообще превосходно. Поэтому, если кто-то, как и я, впервые будет вышивать шерстяными нитками, имейте в виду, что эта пасма состоит из 9 ниточек. И следующий пункт касаемо ниток. Не берите слишком длинную нить в процесс, иначе она будет довольно-таки быстро у вас перетираться. И может так случиться, что в середине она где-то разорвется. Лучше сразу берите короткие отрезы, и тогда нитка не будет неожиданным образом у вас обрываться в процессе вышивания, и, соответственно, у вас будет меньше стресса от процесса. Еще что я хотела вам сказать, я считаю, что это тоже очень важно, это то, что поскольку нитки шерстяные, они пушатся.
И как бы вы ровно не отрезали край, без нитковдевателя вы не справитесь. У меня вот такой нитковдеватель. Это вот такая птичка, которая вместо клювика, вот у нее именно вот этот помощник нитковдеватель. Очень удобно, поскольку у птички есть вот эта вот металлическая вставка, вот видите, между головкой и ее крыльями и сам клювик, то ее очень удобно можно прицеплять на магнит, и она не потеряется. Но без этой птички я не обхожусь, без нее не получается у меня вставлять нитку в ушко иглы. И как бы для меня это самый неотъемлемый аксессуар в этом процессе. Теперь я хотела бы поговорить именно про сам процесс, про саму вышивку. Без изменений по схеме у меня, к сожалению, не обошлось, и началось с самого начала. Дело в том, что сейчас я вам еще раз покажу превью, посмотрите внимательно. Джанет Дуглас нам предлагает вышить полностью первый носочек или сапожок, кто как называет. Далее она предлагает во втором носочке вышить только сеточку из красного сверху и внизу. И сам вот этот вот носочек она предлагает зашить лишь фрагментарно. Неполные участки зашиваются здесь. И в третьем носочке она предлагает зашить зеленым, только вот в виде сеточки опять сделать. Для меня, лично для меня, вот если мы на вот так вот, да, вот на отдаление посмотрим эту схему, вообще это превью, то у меня 3 элемента, которые сразу бросаются в глаза. Первый элемент это как бы цветы, да, вот перед надписью Christmas. Второй элемент это ель. И третий элемент носочки. И теперь посмотрите, как неаккуратно они выглядят по сравнению со всей вот этой вышивкой. Я решила, что не хочу следовать схеме, и поэтому я взяла обычный виспер. Я думаю, что всем знакома эта нитка. И полностью зашила промежутки вот этой сетки у носочка белым. И дальше вот саму форму носочка вышила полностью все вот этим вот виспером. И сюда в промежутке между зеленой решеточкой я тоже добавила виспер. На мой взгляд, это смотрится аккуратно, завершенно, я бы даже сказала. И мой вариант мне лично нравится больше, чем на превью у Джанет. И также еще второе изменение, которое у меня произошло, это то, что она предлагает, смотрите опять на превью, в общем, использовать вот этот вот бежево-желтый треугольничек. И на превью кажется, что это голубая нить. На самом деле нить в паке вот такая она, серая, какая-то вот мышиного цвета, невзрачная. И сам треугольничек, он тоже какой-то вот незаметный. Мне кажется, что ни нитка, ни пуговица в дизайн этого носка вообще не подходили бы, если бы я решила их использовать. И, в общем, я немножко опять скреативничала, сделала кординг из красной нити, которым обшивалась часть этого сапожка или носочка, и то, что вот сетка вот эта вот вышивалась. И взяла красное сердечко пуговку. Мне кажется, так намного выглядит все интересней и аккуратнее, да, вот смотрится это все очень гармонично, все сочетается, нет никаких элементов, которые бы хотелось изменить. И вообще, мне кажется, что вышло неплохо. Не знаю, что скажете вы на это, но, на мой взгляд, получилось очень даже неплохо. Далее по процессу я сейчас вышиваю боковые бордюры. Вот эти. Вышиваются они, ну, так скажем, не очень сложно, хотя вот эти вот элементы в середине у меня
Это одиночные крестики, и каждый раз их закреплять, чтобы не делать протяжек, очень нудно. Я потом вам покажу поближе вышивку, не переживайте, я просто пока показываю общие какие-то черты. Что еще? Вышиваю верхние ряды от сапожков. Каждый ряд это какой-то новый вид стежка. И здесь есть очень необычные стежки. Я такие еще нигде не встречала. Мне, например, особенно понравились вот эти стежки. Такие бриллиантики. Это называется Diamond Stitch. И их, знаете, действительно вышиваешь их так кропотливо, будто огранку бриллианта делаешь. Каждый ряд особый, вышивая текущий ряд, мне уже не терпится начать следующий. Это все, что касается моих продвижений по этому процессу. Посмотрим, успею я его вышить до конца этого года или нет. Честно сказать, я сильно не переживаю и абсолютно не тороплю себя. Вышиться когда придет время, знаете, вот тогда и вышиться. Я наслаждаюсь процессом, он мне почему-то откликается воспоминаниями о моей бабушке. Каждый раз, когда я вижу эту вышивку, мне становится очень тепло на душе. И я вспоминаю, как она перед сном массировала мне ножки пальчик за пальчиком и придумывала мне разные интересные сказки. И я еще была маленькой, ну, относительно маленькой, когда ее не стало, но память и любовь о ней в моем сердце живут до сих пор. Наверное, это есть одна из причин, почему из всех схем и наборов я выбрала сейчас именно этот сюжет, потому что я всегда вышиваю сюжеты, которые для меня особенные в восприятии дизайна. Чаще всего это могут быть дизайны, которые имеют какую-то информативность, связанную с историческими событиями, либо это может быть репродукция картины известного художника или современного художника, да. Это может быть определенный ассоциативный ряд, который у меня возникает в сознании при просмотре именно обложки набора или схемы. Но смысловая составляющая всегда присутствует в моих вышивках. Я не могу просто вот взять и вышивать, потому что либо все вышивают, либо мне просто там вот как-то картинка понравилась, но за ней пустота и нет никакого наполнения. Это немножко не обо мне. Я люблю именно, чтобы во всем был смысл, чтобы во всем был толк. Еще в первом видео, по-моему, я вам говорила, что бессмыслицу я не люблю. И вот это даже отражается в том, какие дизайны, вышивку я приобретаю, какие дизайны я беру в ротацию, те, которые для меня имеют определенное смысловое значение. Давайте я вам немножко поближе попробую поднести, показать, как выглядят эти носочки. Посмотрите, какая пушистая ниточка у Whisper. Да и другие ниточки тоже потихоньку начинают пушиться. Мне очень нравятся стежки нижнего ряда в виде полусердечек таких срезанных. Тоже это сатиновый стежок, вышивался очень интересно. Здесь, по-моему, раз, два, три, четыре, пять, шесть или 7 цветов. Потому что с зеленым я не уверена. По-моему, я несколько раз, 2 или 3 раза меняла зеленую нитку. Посмотрите, вот эти ромбики, полуромбики даже сбоку тоже очень интересно смотрится. Здесь получается их обложка именно вот верхняя часть крестика вышивается одним цветом. Дальше
идет другой цвет, и посередине третий. 3 цвета нити вот таких маленьких стежках. Сами носочки, вот эти вот бриллиантики. Какие-то ровные, какие-то нет, но поверьте, чтобы они все получились идеально ровные под линейку, не получается. Например, сейчас возьму ножнички. Ой, извините, немножко потрясу вам вышивку в кадре. Вот, например, вот с этой части они вот у меня распушились немножко, я не знаю почему, но не страшно. Дальше вот где надпись, смотрите, здесь у нас получается листики вышиваются тоже сатиновым стежком. И дальше нужно было делать крестик, но я хотела сделать ягодки и придумала вот французики. Мне кажется, так интереснее смотрится. В общем, буду дальше продвигать, вышивать. Очень люблю этот дизайн. Мне он нравится, очень симпатичный, мягкий, нежный. На камеру, к сожалению, не придается мягкость цветов в реальности, но ничего страшного. В любом случае, это смотрится, поверьте мне, очень мягко за счет именно вышивки шерстяными нитками. Поэтому, если у вас есть в перспективе купить, есть желание в перспективе купить эту схему и начать вышивать, то, пожалуйста, сделайте это, вы не пожалеете, правда. Это очень красивый дизайн и очень интересная вышивка, очень интересная вышивка именно по вот своим таким необычным стежкам. Я такие даже у Джаснан не встречала. Так что буду дальше вышивать и наслаждаться этим процессом. И, кстати, говоря о процессах, сейчас я уберу станок и покажу вам свой следующий процесс. Так, и следующий процесс, который я хотела вам представить, это Dimensions Light of Love. Кстати, неоднозначно восприняли мой рассказ о Марии и Иосифе в прошлом видео. Я, вы знаете, для себя приняла следующее решение. Я постараюсь впредь больше тему религии в кадре не затрагивать. Давайте каждый останется при своем мнении, при своей начитанности, при своем образовании и при своей религиозности. Да? У каждого разная степень веры в религию. Кто-то верит, кто-то не верит, кто-то в промежуточном этапе. И у каждого будет своя правда, свое видение, свои аргументы. Поэтому мы эту тему оставим и впредь больше поднимать не будем. И я прошу вас, пожалуйста, в комментариях мне тоже об этом больше не писать, потому что на подобные комментарии я отвечать не буду. Удалять я их тоже не буду. Они имеют право быть, это ваше мнение. Но отвечать я вам на такие комментарии больше не хочу. Так, теперь вернемся к самому процессу. Ну, мне здесь сильно много нечего вам рассказать. Все, что у меня появилось, это рукав туники у Иосифа, часть его руки здесь. И еще я начала делать бэк. Опять же, только пока на головном уборе у него лицо. Здесь, где лоб, еще не доделала. В общем, процесс идет, все хорошо, я вышиваю этот дизайн. Не часто вышиваю, наверное, я его больше беру по вечерам будни, и то не каждый день. Иногда я прихожу очень уставшая, и у меня очень сильно болят глаза от того, что 8-9 часов я сижу перед двумя мониторами компьютера, и поэтому мне просто хочется немножко дать отдохнуть своему зрению, своим глазкам, и я вообще не прикасаюсь к вышивке. Но то, что даже получилось за 2 недели, меня радует. Все-таки продвижение есть, процесс не стоит на месте, он продвигается вперед, и не радовать меня это не может. Я довольна тем, что получается, очень довольна. И, кстати говоря, о Dimensions, тоже хочу показать следующее продвижение по петиту, который винтажное Рождество. Сейчас вам покажу превью, чтобы напомнить, о чем идет речь.
бы мне так поставить, чтобы все было в кадре. Это вот такое у меня продвижение сейчас. Если помните, 2 недели назад я показывала, у меня был вышит песик, немножко снеговика, и, по-моему, даже не было еще ничего вышито от девочки. Или, может быть, только само начало ее кафтанчика. И в итоге за 2 недели вышивальных у меня вышилась вот такая часть. Ну, практически половина вышивки у меня уже вышилась. Это вот, получается, полностью практически девочка, осталось только лицо, большая часть снеговика. И вот дальше буду продвигать этот дизайн. Работа, на самом деле, у меня здесь, она вот кипит по сравнению с другими текущими процессами. Думаю, что с моим графиком мне все же удастся вышить этот дизайн до католического Рождества, до 24 декабря. Но я себя тут именно, знаете, намеренно подгоняю, потому что на очереди ко мне пришел один уютный наборчик, также от Dimensionals Gold Petite, и у меня уже чешутся руки его начать. Я потом вам чуть попозже покажу его в покупках, этот набор. Поэтому я тороплюсь, спешу вышить, пока у меня не будет финиша этого дизайна, ни о каком старте не может быть и речи. Так что надо постараться больше внимания уделять этим деткам и снеговику, и все-таки своевременно завершить эту прекрасную вышивку. Очень красивый дизайн, мне очень нравится. Именно, знаете, винтажное католическое Рождество почему-то приходит на ум. Не православное, а вот именно католическое. Ну, да, очень красиво все смотрится. Цвета прекрасные, такие насыщенные. Немножко даже где-то вот они затемненные, с переходом света и тени. И мне нравится именно выбор основы, которую я заменила, и не стала брать аиду, а вот взяла лен и не пожалела. Смотрится на льне еще более изящнее, еще более эстетичнее, как-то вот действительно похоже на какой-то винтажный рисунок, винтажную открытку, и в оформлении, мне кажется, будет смотреться тоже достойно. Ну и перейдем к следующему процессу. Хотя это не процесс, это уже у меня финиш. Я не такая безнадежная. У меня на прошлой неделе состоялся мой первый финиш из заявленных наборов на рождественскую тематику. Это ножки или уютные ножки у камина от Mill Hill. Я уже их оформила вот в такую рамочку красивую, тоже рождественский дизайн этой рамочки, и расположила на каминной полке. Они очень смотрятся уютно, я бы даже сказала по-домашнему. Вот, смотрите, камин, ножки, все соответствует истине. Я не знаю, когда смотрю на этот дизайн, мне от них тепло становится. Почему? Загадка. Лично для меня это потому, что вот эта вот пара, это их единение. А что нам еще по сути в жизни нужно? Близость любимого человека, либо любимых близких людей. И знаете, вот сразу чувствуешь себя беспричинно счастливым и нужным в этом мире. Чтобы вот так вот сесть у камина, вытянуть ножки к огню и сидеть в обнимку с важными или важным близким человеком. Второй набор, который я вам заявляла в вышивке, это вот кошечка у камина. Сейчас немножко пошуршу, попробую его достать. Вот он. Такая вот кошечка у камина. Я рассказывала об этом наборе немножко в предыдущем видео, пока я его не начала. И я хотела вам еще показать пуговку кошечки, но мне до сих пор не пришел мой заказ.
скорее всего, уже заказ придет на следующей неделе, тогда и начну я вышивку. И что я хотела бы вам, да, сказать по поводу почтовых пересылок. Дело в том, что сейчас в предрождественский период, после особенно сезонных распродаж и Черной пятницы, почтовые службы перегружены. Поэтому, если вы в перспективе хотите отправить кому-то посылку или посылки, то делайте это уже сейчас, заблаговременно. Иначе есть шанс, что все посылки придут только уже в следующем году в январе. Потому что, да, сейчас на почте происходит какой-то коллапс, я не знаю, загруженность максимальная. Так что имейте в виду и не тяните с отправками, если у вас такие планируются по Германии или по Европе. В принципе, мы сейчас с вами посмотрели все мои продвижения по текущим процессам. И сейчас я похвалюсь вам своими подарочками ко Дню вышивальщицы и также покупками, которые ко мне пришли. Как я уже говорила, на этой неделе раскроем с вами вместе коробочки и посмотрим, что же там внутри. Говоря о подарках, у меня здесь моя подруга, по совместительству она же моя вышивальная подруга Маша, балует вышивальными аксессуарами. Смотрите, какой органайзер она мне подарила. Я думаю, что было бы просто бессовестно умалчивать о нем и не показать вам эту красоту. Это просто вот, не знаю, у меня нет слов, как Маша обычно говорит, у меня нет слов. Меня переполняет восторг, меня просто переполняет какое-то ликование, потому что вот такой красивый органайзер, она даже продумала завязочки, чтобы все аккуратно можно было внутри вот сохранить, чтобы ничто не выпадало. Она мне подарила. Сейчас мы посмотрим, что внутри. Я его уже заполнила процессом осени, который я вышивала, его не показывала, потому что там совсем чуть-чуть вышито. Это тоже схема Jeanette Douglas, но мы о ней поговорим чуть позже, поскольку процесс только-только в самом начале был у меня, и я его сейчас временно отложила. Вернемся к органайзеру. Посмотрите, я сейчас его положу на свои ножки, вот так, чтобы вам хорошо было все видно. Она все настолько до мелочей продумала. Она сделала, во-первых, прозрачные кармашки для ниток. Они очень удобные в использовании, особенно для шелковых нитей. Дело в том, что Jeanette Douglas в своих схемах она всегда представляет только шелковые нити. Вы можете либо самостоятельно их приобрести, либо через пак, который продается вместе со схемой, но вы можете его также купить отдельно. Так вот, ничто не пачкается, все аккуратно разложено, и нитки не сплетаются друг с другом, не переплетаются, все очень аккуратно, вы видите всегда, где какая нитка у вас, все очень удобно. Отделение для самой вышивки на пяльцах здесь представлено в двух вариантах. Вы можете сюда и сюда что-то поместить. Очень просторное такое отделение. Затем Маша сделала отделение для ножничек. У меня пока здесь они не вставлены сюда, поскольку я их собрала в другой процесс. Дальше отделение для каких-то фломастеров, карандашей, все что угодно вы можете сюда положить. Затем отделение для иголочек, для, опять же, части схемы, все прозрачное, аккуратное, на молнии, никуда ничто не выпадет. Просто прекрасный органайзер. Машенька, если ты меня сейчас смотришь, я тебе безумно благодарна за такую красоту. Как видишь, я пользуюсь, и мне очень нравится, удобно. Единственное, что я бы тебе на будущее сделала такое маленькое предложение или даже идею подала. Если возможно, здесь, например, на двойной магнит
закрыть или на кнопочку, потому что у меня дома кошка, и она эти бедные ленты, что с ними только не делает, она охотится за ними, она их грызет, она пытается их как-то тянуть, и я думаю, что для тех людей, у которых дома питомцы, эта тема всегда очень болезненная, актуальная. Мне страшно, что она может что-то там повредить, какую-то нитку зацепить, и всегда я с ними очень аккуратно, с этими лентами, пытаюсь их прятать. Но в целом это вот это красота. Посмотрите, насколько Маша придумала цветовую гамму. Эти цветочки, которые полностью сочетаются с вот этим обрамлением. Просто у меня нет слов, Маш. Ты рукодельница не только в вышивальном плане, но ты прекрасно владеешь иголочкой, и шьешь, и вышиваешь. В общем, ам, спасибо тебе большое. Но на этом подарки от Маши не закончились. Есть еще один подарок, который меня удивил, который меня просто поразил. И я не знаю, в общем, это вот такое сердечко. Дело в том, что Маша летом гостила у меня в Берлине, и когда я показывала ей какие-то свои вышивки, которые еще не были транслированы у меня в Инстаграме, среди них была эта вышивка. И я сама ее испортила. Я хотела оформить эту вышивку в виде сердца, но я очень, видите, обрезала просто вот по краю близко к вышивке, и получается просто испортила. На мой взгляд, тогда я испортила вышивку, и я хотела ее выбросить. На что Маша сказала, что отдай ее, пожалуйста, мне, и я ее оформлю. В общем, когда она у меня забрала мою вышивку летом на оформление, я, честно сказать, не сильно больших надежд возлагала. И я даже не знала, что вообще с этой вышивкой можно придумать, как ее оформить. И посмотрите, Машуля сообразила, как спасти мою вышивку, и сотворила просто чудо. Я не знаю, как это объяснить. Каким образом она пришила эти рюши, это удивительно, правда. И более того, еще на заднике у меня был вышит этот элемент отдельно, и Маша тоже забрала его, потому что этот элемент был вышит на том же льне, что и основная вышивка. И вот она сделала мне такое сердечко с кармашком. Сюда можно, например, какую-нибудь записочку положить или конфетку. В зависимости от того, кому вы подарите это сердечко или вообще для кого оно будет в интерьере предназначено. Так что вот такая у меня красота тоже пришла от Маши в виде подарочка, за что ей большое-большое спасибо. И знаете, это еще раз доказывает, что не надо спешить с выводами, не нужно торопиться как-то утилизировать, убирать свои какие-то неудавшиеся, на наш взгляд, вышивки, потому что вот в вашу жизнь может прийти человек, который скажет: а знаешь, у меня есть идея, как ее оформить, обыграть, и чтобы она выглядела достойно в оформлении. Я считаю, что это более чем красиво. Единственное, что, опять же, я жду свой заказ с пуговичками от Mill Hill, потому что я сюда хотела спрятать вот эту пришивную часть кординга, да, который вот как подвес служит, и пришить пуговичку от Mill Hill в виде рождественского веночка. Но пока вот у меня нет ее в наличии, и жду, когда придет, и уже тогда полностью будет завершенно это сердечко у меня в интерьере. Прекрасный тоже рождественский сюжет, почему нет, да, где-то можно повесить на ручку шкафа, там, я не знаю, где-нибудь на полку или на крючок, где у вас там, ну, ключница та же самая, да. Ну и опять же, где угодно. Это можно использовать в интерьере, на кухню между кухонными полотенцами в рождественской тематике. И они будут очень интересно дополнять интерьер, дополнять ваши украшения, создавать настроение. Очень мило. Сюжет красивый. Класс, Маш. Ты моя спасительница. Спасибо.
Кстати, это сердечко у меня сейчас используется в интерьере, и каждый раз, когда я прохожу мимо, я очень широко улыбаюсь, и теперь думаю и вспоминаю Машу. Вот так. Это все, что касается подарков от Маши. Конечно, были другие подарки, но они скорее не с вышивальной серии, так скажем, поэтому я думаю, не имеет смысла их показывать. Следующий подарок, это подарок был от моего мужа, вот такой набор от Dimensions, по-моему, называется «Восточное великолепие». Я давно взяла, знаете, как говорят, взять на карандаш, да, давно смотрю на этот набор, очень он мне нравится. Здесь, во-первых, в букете представлены все мои любимые цветы. Я очень люблю сирень, я очень люблю лилии, я просто обожаю пионы, всегда жду сезон, когда можно покупать пионы в вазу. Безумно красивые цветы, особенно их благоухание меня, оно просто вот приводит в неописуемый восторг. И причина, почему я сама не покупала себе этот набор, именно была в том, что я слышала неоднократно от девочек, вышивальщиц, которые либо начали вышивать этот дизайн, либо уже вышили, и все говорят о том, что это крайне сложный набор от Dimensions, наверное, один из сложных дизайнов. Но все-таки я решилась, когда мой супруг спросил, что мне подарить ко дню вышивальщицы, то я прислала ему ссылку на этот набор, потому что вот мне хотелось иметь его именно как подарок, поскольку я стараюсь вышивать подарки, которые мне дарят именно вот из вышивальной направленности. И вот теперь я никуда не денусь и, да, буду вышивать этот набор, несмотря на сложности. Не знаю, когда я решусь все-таки начать эту вышивку, но в любом случае точно уверена, что вышивать буду. Красивый, очень интерьерный. Меня он завораживает. Вам немножко бликует. Я поставила осветительную лампу, поскольку иначе появляется тень от электричества. И мне кажется, что так немножко поярче передается свет, и цвета сами по себе тоже насыщенные получаются. Так, это все, что касалось подарков. Сейчас я вам покажу свои покупки. Ура! Вот такой пакет с моими заказами я собирала вчера с почты. И, честно, я их не открывала. Но частично я открыла, я вам показала подарки, которые мне пришли. Но вот здесь большей частью пришли мои заказы, которые я делала где-то ближе к середине, к концу ноября. И вот они до меня только дошли. И вместе с вами сейчас мы будем их открывать и смотреть, что внутри. Первый набор, который я хочу показать, это набор от Sunset. Я приобрела вот такого ангелочка. Это старенький набор. Какой год? 97-й год. Совсем прям старенький. Мне кажется, еще каких-то лет 5, наверное, и потом будет практически невозможно встретить такие старые выпуски наборов. Поэтому, если есть у вас возможность, то приобретайте сейчас. Это набор, который уже идет с принтованной основой. Но про основу я вам чуть позже расскажу. Сам ангел меня привлек тем, что я не знаю, как это объяснить. У меня, наверное, впервые такое, что я вижу себя в этом ангеле. Не так, будто бы, знаете, я вся такая белая, пушистая, такой ангелочек. Нет, именно вот внешне, в каких-то движениях, мягкости, наверное, движениях,
своих в той энергетике, которая исходит от этого изображения. У меня есть какие-то вот свои внутренние пересечения. В общем, попробую я вышить этот набор этого ангелочка в текущие зимние месяцы. Ам, Сразу скажу, что на принтованной основе я вышивать не буду. И пока ко мне шел набор, я параллельно заказала ткань ручного крошения. И посмотрите, как идеально ткань совпала с непосредственно именно вот этим набором. Я сейчас, подождите, немножко возьму подставку, чтобы поставить набор. Все-таки немножко мы опустим опять штатив, чтобы вам лучше было видно. Я все сижу, греюсь у камина, сколько я вот уже записываю. У меня пока мысль не посетила, что мне нужно как-то переместиться на диван или более другое удобное место. Вот мне здесь так комфортно, тепло. Я обложилась мягкими вот такими вот подушками. Сижу на одной из них, их очень много в интерьере. И вот мне прекрасно. Я себя чувствую как султан на подушках. Но уходить пока не хочу. Ткань. Вот такая ткань. Давайте ее вместе. Я немножко попробовала ее посмотреть сама, пока открывала коробку, но решила, что честнее будет раскрыть ее, посмотреть вместе с вами. Это получается двуцветная ткань. Вот такая вот она с голубыми и бежевыми переходами. Мне очень нравится. И знаете, мне кажется, что если мы сейчас перевернем вот на вот этот принт, посмотрите, да, вот можно начать вот здесь вышивать ангела, и получается как бы вот эта вот часть, да, самого ангела будет на бежевой части вот этой основы с переходом в голубой. Мне кажется, будет смотреться очень красиво и реалистично даже, да, вот. Хотя, в принципе, если даже вот эту часть взять в сторону, то тоже смотрится все довольно-таки неплохо. Интересно. И я, кстати, когда сама сейчас пыталась посмотреть эту ткань, мне вот здесь вот видится вот очертание какого-то, вот, я не знаю, или феи, или ангела с крылышками. Напишите мне в комментариях, вы видите это вообще, или у меня какая-то буйная, бурная фантазия. Но мне кажется, я вижу. Ну, в общем, основа прекраснейшая. Мне кажется, вообще, вот она была создана именно для этого набора с ангелочком. Так, это все, что касается моего первого набора, который я приобрела. Сейчас я покажу вам тот набор, о котором я уже упоминала ранее. Это Dimensionals Gold Petite. Это вот то, что я хочу вышить, попытаться дошить набор с детьми и снеговиком и дальше взять в ротацию этот дизайн. И я не знаю, я вот смотрю и залипаю, вот я даже не знаю, как объяснить свое внутреннее состояние. Для меня это вот абсолютно тихий, безмятежный сюжет. Это холодная такая морозная зима за окном и невероятно теплый, ярко освещенный дом, в котором вся семья в сборе. Там готовится ужин, накрывается стол. Там внутри вот этих вот домиков, там есть жизнь. Понимаете, вот именно та жизнь вот от полного вот этого слова восприятия. И мне вот лично, когда я вот очень долго, пристально осматриваюсь в этот сюжет, мне хочется стать частью вот этой картины, частью той жизни, быть в том доме, а после ужина всей семьей все вместе смотреть в гостиной фильм,
комфортно расположившись под пледом на большом диване, а кто-то, как и я, у камина. В общем, я буду вышивать обязательно этот набор, этот дизайн и визуализировать свои фантазии в жизнь. Но согласитесь, это самый, наверное, безмятежный, самый тихий, уютный, спокойный и праздничный рождественский сюжет, который вот вообще можно придумать. И зимний, вот прям в нем чувствуется эта зима, не только за счет снега, идущего и изображенного, а вот именно сама атмосфера, она передается очень-очень красиво, очень она тебя цепляет, задействует. Поэтому меня этот набор не оставил равнодушной. Хочу его вышить, обязательно оформить. И это будет такая галерея маленьких работ, которые вот я буду сезонально выставлять по дому. Мне кажется, идеально подойдет. Так, и еще я хотела вам показать один набор, который я приобрела. Это не набор, это схема от Just None. Вот такая вот схема. Называется она Christmas Ribbons, рождественские ленты. Ну, что мне сказать, я даже не знаю. В общем, я купила эту схему. Я даже эту схему дарила Лене Лусковой, когда она у меня гостила здесь, в Берлине. Первый раз, когда я ее покупала, я решила, что точно я ее не буду вышивать. Потом, когда я подарила ее Лене, я подумала, что, наверное, все-таки я попробую ее вышить. Еще раз ее купила, дала ей второй шанс. В итоге даже собрала эту схему, купила лен ручного крашения от Picture with Plus, купила нитки по ключу и DMC, и Wix Dye Works, и Креник, и даже Перле. В общем, все, что необходимо было, я собрала. Бери и вышивай. Но как-то я перегорела к этому дизайну. Не знаю, не могу объяснить, почему. Вот и да, и нет. Напишите мне, пожалуйста, в комментариях, что мне делать, вышивать его или отложить до следующего года, потому что вот я сама не могу для себя определить. С одной стороны, тут, в принципе, мало что вышивать. Я думаю, что за неделю, в принципе, ну, может быть, даже чуть побольше с моим графиком занятости. Где-то недельки 2 у меня уйдет на вышивку, но не знаю, вот вышивай и наслаждайся этим процессом. Все красиво, мне все нравится. И ленты, и елочки, и эти ряды, которые идут одни за другим. И вот эти вот цветочки, которые, я так понимаю, сатиновым длинным стежком вышиваются. Ну, все очень красиво. Здесь красивые бисеры, и кристаллы Сваровски, и нитки ручного крашения. И, в общем, не знаю, вот что-то меня сдерживает, а что я не пойму. Но дизайн красивый. Я нисколько не сожалею, что еще раз купила этот дизайн, эту схему, потому что сейчас ее крайне сложно уже найти где-то в продаже. И место, где я обычно заказываю Just None, я проверяю тот сайт периодически, и он уже давно, хотела сказать, этот набор, эта схема, она уже давно распродана, и больше я ее нигде не видела. Поэтому я в любом случае рада, что она есть у меня в наличии, но не знаю, может быть, отложить до следующего года, может быть, немножко подождать, дошить свои процессы, и потом я буду понимать, хочу я вышить или нет. Но, правда, очень красивая такая, вот она симпатичная. И вот я ждала последние заказы, это как раз вот нитки Wix Dye Works, здесь по ключу некоторые нитки очень сложно найти. На 1, 2, 3 стич я ждала некоторые, по-моему, около 2 месяцев, чтобы они появились в продаже. Но все-таки вот все я собрала, все укомплектовала, все красиво, все прям вот. В общем, подумаю, не знаю, что еще сказать, подумаю. Или вы мне подскажите решение, мудрое решение, что мне делать с этой схемой. Когда ее вышивать, отложить, подумать, начать. И знаете, как
аппетит приходит во время еды. Может быть, вот я сделаю первые стежки и пойму, что меня за уши не оттянешь от этой вышивки. Я хочу ее завершить, продолжить и уделить ей время. В общем, пока еще не приняла для себя решение. И последние мои заказы, которые ко мне пришли, покажу вам их в такой корзиночке. У меня специальная корзиночка для милхилов с зимней тематикой. И вот там у меня была моя кошечка, которую я уже вынула. Ну и вот два заказа, которые ко мне дошли. Это вот такая елочная игрушка в виде саней с подарками. Ну, для меня она символизирует именно, что праздник к нам приходит с благополучием, с большими подарками, с мешком подарков. То есть все будет хорошо и прекрасно. И такой еще вот у меня сюжет, надеюсь, вам не сильно мешает ручка этой коробочки. Я просто не хочу шуршать вам тут и доставать это все. В общем, такой вот Санта у елочки, опять же, с мешком наполненных подарков. Тут вот сапожки висят наверху. Красивый сюжет. По-моему, 2002 года выпуска. Это серия Holiday, я за ней, кстати, охочусь. И вот кошечка у камина, это была... Это как раз набор из второй серии Holiday. Это уже 10-я. Есть некоторые промежуточные, которые я игнорирую, потому что меня не совсем устраивает дизайн изображенный. Третий набор, который из этой серии я заказала, он еще, к сожалению, в пути. Я не знаю, когда мне его доставят, потому что, как я уже говорила, почтовые службы загружены, там абсолютный коллапс, и делать какие-то прогнозы, мне кажется, сейчас вообще никто не решится. Эти наборы я не планирую вышивать в этом году. Я думаю, что оставлю их в запасах на следующий год. Ну, в конце концов, надо что-то иметь в кладовочке, своей вышивальной кладовочке про запасы. Это вот такая у меня корзиночка с маленькими дизайнами, которые вот взял там, поковырялся, что-то выбрал себе интересное, и бери и вышивай где-нибудь как дорожный процесс или не знаю, в промежутке между работой или какими-то другими делами. Вот такая у меня картинка с подарочками, так скажем, да, мне от меня. Так что это все, что касалось непосредственно моих покупок. Я думаю, что мне уже пора отодвигаться от камина, потому что вот сейчас я чувствую, что я как-то немножко не то, что мне стало тепло, мне, наверное, уже супер жарко, я как-то упрела. Я буду с вами прощаться. И еще раз хочу вас поблагодарить за вашу компанию. И, конечно же, я жду от вас комментарии и сердечки. Не жадничайте, ставьте мне сердечки. Я старалась для вас, вы как бы порадуйте меня, да. И, конечно же, я хотела бы вам пожелать сейчас в первую очередь здоровья, берегите себя, больше отдыхайте, пейте витамины, потому что сейчас сезон простудных заболеваний начался, и поэтому нужно укреплять иммунитет, чтобы не болеть. И, конечно же, как недолгими зимними вечерами уделять больше времени вышивке. Я желаю вам шустрых шовчиков, да, легких крестиков, прекрасного настроения. Пусть в вашей жизни все складывается благополучно. Пусть этот год, который идет к своему календарному завершению, будет для вас успешным, чтобы все хвостики и недоделанные дела доделались, чтобы не было никаких сложностей, чтобы все у вас было хорошо, чтобы
вы были сами довольны тем текущим положением дел, которые сейчас есть в вашей жизни. На этом я с вами прощаюсь. Мы, наверное, увидимся уже после католического Рождества, перед Новым годом. Я покажу вам, скорее всего, опять подарки и вторую часть покупок, которые еще ко мне идут. Там много что есть, что я приобрела. В общем, еще увидимся, потому что я вас поздравлю с наступающим Новым годом и пожелаю вам всех-всех благ в следующем видео еще раз. Вот, так что отдыхайте, больше уделяйте время себе, не забывайте про себя, относитесь к себе нежно, с любовью. И, конечно же, больше времени уделяйте своему хобби, чтобы оно вас радовало, приносило только приятные эмоции, чтобы все в вашей жизни было прекрасно. Все, девочки мои. Ну и мальчики, наверное, кто смотрит, я не знаю. Я вас всех обнимаю. Спасибо, что вы были со мной у камина. Наверное, грели тоже визуально свои ножки, свои сердца. До новых встреч. Пока-пока.